Ну, що ж, триває наш такий фестиваль смачної їжі, і до нас знову гість це Юрій Самсонов, лікар ветеринарної медицини. Вітаємо вас! Здравствуйте. Юр, дякуємо за те, що зголосилися прийти. Знову ж таки, у вас був несподіваний такий варіант. Ми заздалегідь списувалися у Фейсбуці і обговорювали те, що буде буде готуватися у нас на цій новорічні нашій телевізійній кухні. Власне мене підкупив рецепт, досить такий нестандартний, трішечки китайський, трішечки можливо корейський. Ну, щось так, не, нестандартність там. В ньому одразу відчувалася. И вот сейчас мы увидим, как это должно быть на практике. Ну что ж, приступаемо? Так. И салат называется южнокорейский. Так. Значит, используются огурцы. Так. Мясо. Обычные, не южнокорейские, Обычные можно наши, огурцы, да? наши украинские. Так. Значит, есть особенности по порезке. Так. Это должно быть как? Нарезаем крупно вдоль. Вот только так я и умею, судя по всему, вот. таким вот образом. Сколько блюд мы уже здесь сегодня готовили, там, где я пыталась помогать, вы знаете, у меня всегда получается одинаково. Крупно и вдоль. Mm -hmm. других вариантов не дано. Так, это, видимо, как-то связано с, может быть, тем, как... Корейцы это... нарезают меньше, но мы это любим. Как бы большому куску рот радуется, да? Так, есть такая, <кхем> есть такая история. Так, и вот огурцы у нас. Может быть, я вам тоже буду помогать, а то ну, мне как-то неловко. Ну, можно. Так, что-нибудь такое, чтобы я не испортила. А давайте. Так, у меня есть... А, я буду вот так, да, я буду подавать да, тарелку. Да, прекрасно, прекрасно я я уже себе ну, все придумала. Огурцов может быть от 3 до 5, ну и больше угу. зависит от объема. Ну, в целом, это как раз вот тот овощ, который да, очень активно любим. покупают да. именно на новогодний стол почему-то. Вот, видимо, еще по старой советской такой привычке, помните, тепличные огурцы, такие метровые, замечательные, дикого цвета, да, с ароматом скушенной травы. Это все, как правило, спутники такого новогоднего стола и мандарины, естественно. Вот. Как обычно вы празднуете дома? Давайте, наверное, приоткроем завесу. Юрий, собственно, супруг Елены Шворок, тележурналистки канала 1 плюс один. Вот, собственно, очень тоже активный человек, и Фейсбук активный, и общественно активный. Вот. Ну вот как у вас в семье при этом? Ну, празднуем как обычно, как все празднуют. готовимся, готовим еду и вечером в 12 ночи всей семьей собираемся и. А кто активно и, готовит еду? Готовите вы или готовите все семьи? В всей принципе, семьей? бывает и я готовлю, но и всей семьей тоже. Так. Вот. У нас практически все члены семьи участвуют в приготовлении. Такое пищи. Равноправие гастрономическое. Да. Распределяются обязанности и. Ну я должна открыть тоже здесь маленький секрет, опять же, который оказался мне известным благодаря опять же Фейсбуку. Это ваш великолепный рецепт сала. Это было что-то невероятное. Знаете, я пролистывая, собственно, разнообразные посты, значит, увидела, как вы с кем-то обсуждали, собственно, как нестандартно можно приготовить по-новому, скажем так, такой традиционный а украинский да, э, деликатес, как сало. Я была поражена. Я написала, Юрий мне ответил, выдал этот рецепт на гора. И это действительно вот что-то новое, такое интересное, простое до безобразия. И, вы знаете, прям у меня даже получилось. Это просто очень классно, очень классно. Я поняла, что у вас это как бы такой вот вариант развлечения что ли хобби такое ну, покупается сало и хочется его побыстрее попробовать вот а ждать пока оно будет солиться там какое-то время несколько дней одним моментом несколько дней в морозилке вот то этот Рецепт очень быстрый, полтора-два часа в специальном рассоле готовится, вот угу. затем пересыпается специями, соль, и все. Через сутки уже можно. Из морозилочки доставать действительно да. уже великолепное блюдо. Значит, э так, э у нас огурцы, огурцы мы пересыпаем сулью, соль, да. и они должны где-то 10-15 минут поставить пустить. Ну, сок. соку. Лук нарезаем специфически. Не поперек, не кубиками, а просто вот вдоль. Точно так же, как и огурцы, в принципе. Да. Угу. Как считается. Правильно, у корейцев. Да. да. Так, это понятно. Нужно Это важно. Я, скажите, пожалуйста, вот по вашему мнению, что может быть самым лучшим подарком вот под емко, там ребенку, супруге? Это любопытно, потому что многие, поверьте, многие еще бегают, мечутся по вечерним магазинам в поисках, собственно, вот таких вот вариантов подарков. Ну, я думаю, наверное, вот самый лучший подарок, который... Ну, ожидаем, не ожидаем, а тот, который будет угадный, от, может да, быть. зависит от э, личных данных человека. То есть для кого-то это может быть э, какие-то драгоценности, для кого-то может быть э, ну, книга, э, путевка или путевка, вот или книга, да. То есть, ну, это надо знать э, человека, которому хочешь подарить, вот. Потому что можно сделать необычный сюрприз, но ну, то есть не всегда может Подарку быть. должна предшествовать глубокая такая серьезная работа, изучение этого человека, знание этого человека безусловно. Да. То есть сюрпризом здесь, скажем так, вот не Сюрпризы можно сделать, вот. Но... Хорошо, а вот был какой-то подарок, о котором вы мечтали, вот, например, вот в детстве, да, а получили его только будучи уже взрослым человеком. Была ли какая-то такая история? Ну, на Новый год, наверное, маловероятно, на день рождения был. А что это было, если не секрет? Свое прошлое день рождения мы праздновали в Египте. Это была такая мечта, да? Да, на Красное море, на закат. Это замечательно. Когда мечты сбываются, это всегда хорошо. Это замечательно. А как вы выбрали свою профессию? Это очень... Значит, у меня прадед был... Канавалы раньше были не ветеринарные врачи, а канавалы. Вот он еще в лейб вот был, э, и, можно сказать, в какой-то мере наследственно. Угу. А, еще я в детстве читал много книжек о животных, угу. Джеймса Кариота, э, Даррела. Вот, и Что это повлияло на выбор, повлияло о выборе, Повлияло о да. Вот. Потом э, узнал, в компании есть техникум, закончил его потом э, в Одессе. Институт вот и так вот сложилось. Понятно, домашних питомцев сами лечите? Ну, у нас э, необычные домашние питомцы. Приходится самостоятельно лечить. А, что такое необычное, расскажите? Значит, э, у нас есть э, рыбки, у нас есть попугай, у нас есть черепаха. Так. Э, есть паук, э, птицеед. Вот это мы и добрались до необычного, да. по сути. Практично. Великолепно. Есть которые в Костарике обитают. Есть тараканы. Которые необычные э, или обычные? Кормовые, скажем так, для паука. Есть улитки гигантские, вот. Есть шашила. У нас мини зоопарк, да. Обалдеть. Очень здорово. А как вы понимаете, что, например, там вот им нужна помощь? Это же такие, которые не скажут об этом. в частности, улитка. Я бы, например, не догадалась, что ей чего-то там не хватает. Улиток тоже есть особенности. Что если они не едят... А, ну, вот, может быть, э, только так. Да. Температуру улитки я не могу померять. Ну так. да, думаю, я думаю, что это так. очень проблемно на самом деле. Так, это мой острый перец да, сейчас. острый вот с вашей перец. Помощью... Э, получается, удаляем семена. Они очень острые. Хотя, в целом, может быть, кто-то... Ну, сам салат э, достаточно острый. Угу. Так, ну это импортный острый перец, а если, например, у вас дома на окне растет обычный, такой можно знаете, использовать, ну, он перчик, должен быть горький. Огонек, да, да, очень острый, но только маленький, не такой красивый в плане нарезки может быть. -то... Перец тоже нарезается тоже белец, тонень, да? тоненько, да? Ну, собственно, эта форма и позволяет такие манипуляции проводить. По вашим предпочтениям, скажем, кулинарным, вот что готовится на праздничный стол, на новогодний стол? Ну, у нас все кушают мясо, угу. поэтому... То есть мясоеды? Да отталкиваемся от мясного и приправляем это уже овощами. Ну, таким образом мы плавно перешли к тому, что у нас еще одним очень важным ингредиентом в нашем южнокорейском салате будет собственно мясо. Это мясо куриное, правильно? Э, индюшатина. Индюшатина. Видите, я еще... Не, Но не, не вообще понимаешь. по классике, наверное, используется баранина, говядина. вот. Угу. Я э мне больше нравится со свининой, но ну, и периодически можно делать... Ну, для разнообразия, убежать. скажем да. так, да? Ну, вот мясо тоже вот уже... Не портится вкус. Выложено у нас. Значит, мы... мясо нарезается да. тоже достаточно тонко, но крупно. Мы можем да? показать. Вот чтобы такие полосочки. Вот они небольшие. Это соответствовало нарезке огурцов. Это же очень быстро будет да. в обжарке, да? Э -э солью немножко добавляем молотый имбирь. Ну, чеснок можно нарезанный, можно сушеный добавить. Можно, да? И черный перец, да. Вот. И немножко подсолнечного масла. Mm -hmm. Оно должно простоять тоже немного, mm -hmm. 10-15 минут. Mm -hmm. вот. Так. То есть ну. ингредиенты готовы э, по обжарке. Так, сколько? Мясо обжарится. Значит, на сильно раскаленную сковородку mm -hmm. выкладывается мясо. И ну, от 2 до 4 минут, зависит от... Э, Uh -huh. Нарезки. Вот только она зарумянилась, переворачиваем на другую сторону, посыпаем. Э толченым кориандром. Ага, тоже для запаха. Да, для это ароматом. кориандр в горошке, я его растолок, вот, и посыпается. Так прекрасно. Но ну, это мы немножко погорячились. Я вот уже сразу же поспешила решила сделать красоту и показать, что это будет на сковородке. А вот вы говорите, надо, чтобы она была раскаленная. Ну я думаю, что мы это поправим в процессе готовки. Вот и в целом тогда нам надо уже приступать к обжарке. Я правильно понимаю? Да. Так, вот. ну что ж, я отправляюсь к плите. Да. Слушай, друзья, крокодил не ловится, не растет кокос, лишь у тех, кто не посещает нашу кухню. А у нас все получается достаточно быстро, достаточно симпатично, кстати, выходит. Вот, честно говоря, я никогда себе не представляла вот такого дивного сочетания. Огурцы, острый перец, э, мясо птицы, собственно, это все перемешано вот в таких интересных вариациях и с такими интересными соусами, что действительно вызывает желание лишь отведать это дивное экзотическое блюдо. Спасибо вам огромное, Юрий. Но мне кажется, что надо сюда добавить чего-нибудь еще э, такого, нашинского, знаете, вот как-то да. Как-то без него совсем плохо, но я думаю, что, наверное, Наверное не сюда. Давайте, может быть немножечко укропчика. Как вы думаете, еще будет? Я не возражаю. Да, вот вот так вот, вот буквально вот, вот скромно, так вот. Это будет немножко похоже на, на новый год, вот так вот, знаете, такие иловые веточки. Ну в общем, я надеюсь, что я так не испортила. Ну, окончательно, я да? не так. возражаю за да, так. такого укропления. Прелестно. Ну что же, Юра, спасибо вам, спасибо за рецепт, за то, что пришли. Теперь осталось совсем малое — сказать тост и поздравить Кировоградцев с наступающим новым годом по нашей исконно славянской традиции. Прошу. Значит, я хочу пожелать всем кировоградцам в наступающем году мира, здоровья, счастья. Хочу, чтобы наша страна, ну опять-таки, восточная тематика, была, как Япония, страна восходящего солнца, а Украина была страна восходящего счастья, стабильности, процветания. Слава Украине! И с Новым годом! С Новым годом!